Участница под номером 11. Златовчина Татьяна. Цветы. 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 Свидетели больших событий. Свидетели всех судеб и побед. У нас их много. Посмотрите, какой красивый и большой букет. Выращивая яблоню с любовью, чтоб каждая красавица росла. В большом саду, в далеком Приднестровье, в саду веселого садовника росла. В семье цветы, как жизнь, любили, и даже больше, чем садовник любить бы мог. И дочь свою назвал он нежной лилией, а мать звала сынишку Василек. Но вот пришла война, фашисты грозно били с автоматов в их тихий зеленый сад. Остались дома мать и Лиля. Отец и сын ушли в отряд. Октябрьскую ночью в сыром тумане большое горе вошло в их дом. Фашисты разузнали об отряде. Забрали мать и Лилю на допрос. Но дочь и мать презрительно молчали. В тяжелых пытках шла за ночью в ночь. Сначала мать при Лиле избивали, потом при матери пытали дочь. Но вот у Лили не хватило силы, когда мать немцы обожгли огнем. Я все скажу. Она проговорила: «Ставьте на минутку нас вдвоем». Фашисты вышли. «Мама, я не в силах, я все скажу или сойду с ума». Обняв несчастную, мать проговорила: «Молчи, дочурка, я все скажу сама». Но через час мать немцев умоляла: «Убейте дочь и будете все знать. Она страдает, бедняжка, перестанет. И лишь тогда смогу я все сказать». Фашисты перед матерью вопя: «Ну, матка, дочь твоя убита. Скажи теперь, где прячется отряд?» В звериные глаза взглянув открыто, что было силы, прокричала мать. Дочь все могла сказать. Но дочь убита, а я жива, и я буду молчать. Фашисты в дикой злобе закипая стреляли в бешенстве, что только было мочь. Вот так погибла женщина святая, отдав за родину себя и дочь. Я вам скажу, друзья, сидящие в этом зале, желаю вам больших и светлых дней. Я верю, что не раз вы доказали, что наш народ велик, могуч и всех сильней. И правотой своего народа за всех погибших взрослых и детей мы будем мстить фашистам до последней капли крови. Давно, давно прославлен русский воин. А русский воин – это он и ты. Среди вас я вижу доблестных и будущих героев. И вам дарю прекрасные,
душистые цветы.